А вот это я делала в прошлом году у старшего сына. В кадетском корпусе был конкурс, выставка handmade. В общем, девочки, это был просто звездец. С учетом того, что там мелкому еще 2 лет, еще года не было. Это было вообще просто. Я эту елку неделю только плела из бисера. Плохо что-то видно, да, на камеру? Это задняя сторона. Но, думаю, если начнут крутить, как-то не очень будет, да, если будут крутить, а она сзади никакая. В общем, это вообще почта Деда Мороза. Сейчас, если аккуратно получится. Вот эти шишечки тоже из бисера плетеные. То у меня камера плохо фокусирует. В общем, все это я плела. Все вообще здесь своими руками. Ну, кроме, конечно, этих еловых всяких веток. Вот эту штучку у меня оторвали. Она лежала просто, когда я забирала. О, этого дедушки я вышила руками. Тут ножки были из бусин. Их оторвали. Ручки оторвали. И на шее висел кулончик. А на нем был младенец Иисус. В общем, все оторвали. Тут тоже бусинки были, оторвали. Был вот как раз год собаки. Тут висела у меня гирлянда маленькая, я покупала в фикс-прайсе. Ее сняли, она была на батарейках. В общем, украли дети. А это каминчик. Делала такой каминчик. Вообще была идея, чтобы дети туда клали свои новогодние пожелания. Сейчас. Та-дам! Чик! И туда. В общем, надо было класть письма. Вот такая была поделочка. Они, конечно, раскатали губы, что я им подарю. Хрен там. Мало того, что ничего им не... я делала еще часы с часовым механизмом. Покупала тоже в фикс-прайсе часы. Вынимала оттуда часовой механизм и делала часы-гороскоп. Ну, в общем, замороченные очень часы. Их вообще отправили там в выставку. Я подарила часы кадетскому корпусу. И еще и сына забрали. Ха-ха.